Бюджетная система у нас построена таким образом. Я сразу говорю, я не от себя говорю. Я Светлана Николаевна Климова, которая, к сожалению, не могла прийти, она посмотрела, сегодня же выступления, я протестирую ее за два, так что я не от себя говорю. Значит, ну, бюджеты местные построены так, что они все получают от государства судей. Поэтому им нельзя показывать своих небюджетных источников финансирования. Поэтому они действительно теневые доходы прячут. С виду это является преступлением, но они их направляют точно так же на социальную сферу. По поводу вот этих вот социальных выплат, я просто могу сказать, что Наркнефтьеваз, например, в 2012 году, да, если я не ошибаюсь, выделила миллион долларов на социальную, так называемую, компенсацию жителям Харьковской области за причиненные неудобства. Потому что разведка – это котлованы, котлован собирает водяную жилу, уводит у людей вода. Они в качестве компенсации выделили эти значит, миллион долларов. На что они были потрачены? Они потрачены были на газификацию сел и, соответственно, увеличение уровня потребления продукции на, на, на Больше сел стало это То есть формально эти деньги идут на прокладку труб до конечного потребителя. Значит, по поводу этого Местные бюджеты, если брать совет, он вообще лишен возможности для переговоров с добывающей компанией. Это однозначно. Максимум, кто там с ней может, ну, жалко, что никого нет, они бы подтвердили. Максимум, кто ли идет, просто они не будут говорить, потому что он не будет лечить на Поэтому напрямую они общаться не могут. То есть они должны общаться через ОТУПР через департамент социальной политики и увеличивать просто свои бюджетные заявки, мотивируя понятием таким несуществующим, как социальная справедливость, если мы уже говорим об этом. Поэтому для того, чтобы ускорить этот процесс, да, есть у него и средства, которые выделяются из каких-то там источников вот этих добывающих компаний и просто даются на прокладку дорог. Мы буквально вчера об этом обсуждали с Лихачевым, ну, который здесь был, Роман Лихачев. Тот вопрос, который я задал Белоцкому, это по поводу нереального конденсатного завода в Чуловском районе. А Роман Львичев, он как раз бесплатная правовая а там чего И он только последние новости рассказал, что да, вот этот нелегальный инвестор уже и дороги проложил, и освещение сделал, и так далее, и тому подобное. Ну и таким образом прекратил э метание населения. Кстати говоря, территориальной громаде города Харьков это на пользу не пошло. Село довольно, протестовать некому, а незаконная добыча газа продолжается. То есть в не в буквальном смысле, вот то, что попросил Былоски. Не факт, что люди к нему придут и скажут, что они чем-то недовольны. Они уже всем довольны. Но они получили в размере одного села территориальная громада. не получила ничего. Это самое седоводило. И жаловаться никто не жалуется. И завтра три тысячи жителей села выйдут на дорогу и скажут любой проверки, извините, нет, не надо их притеснять, это наши церовные. Поэтому на одном селе концентрироваться нельзя. Действительно, отношения должны строиться, начиная не то, что с совета начиная с Верховной Рады, потому что надра Украины это собственность народа, а Верховная Рада это все-таки единственный легитимный представитель. Облсовет решает по территориальной громаде так называемого социального справедливости распределения средств. И на уровне облсовета, да, действительно, председатели всех члены райсовета, депутаты райсовета, они действительно могут воевать за распределение вот этих средств. Почему? Потому что деньги были выделены ну, как бы на компенсацию на валки, потому что там были не очень большие неудобства, граждане потерпели из-за радиокотлована, у них ушла вода. И стало на 9 колодцев вместо 2. То есть это 3-4 тысячи гривен минус местного бюджета. Это против тех долларов, которые мы должны зарабатывать на ВВП. Значит, и, а, но эти деньги были направлены на строительство очень сложного газопровода с очень сложным переходом, какое-то там отдаленное село, которое там километров вместе отходит. Те люди остались довольны, а Балковский район, разумеется, они вынуждены были скидываться деньгами на прокладку себе, на заправку. То есть компенсацию получили за себя, а деньги отправили туда. Справедливо это, несправедливо. Но ну это, вот я знаю, может сказать, например, как депутат совета. Дебатов не было, извините, да? Правильно. На повестку дня не выносился вопрос. Извините, молчали, молчали. Вам легче деньги собирать. А кто-то более активный председатель совета Ходил, слезы лил, с устыночкой ходил вместо взяток заворачивал, ну откуда я знаю, что там было. И получил себе вот таким вот образом финансировать. Поэтому напрямую связывать территориальные громады с добывающей компанией, хоть сланцевого газа, хоть обычная топоча, это будет, ну, как бы нам быстро тянет не То есть они будут покупать одно маленькое село, а вся терри... и все государство. И, кстати говоря, я могу сказать, есть демагоги спекулянты, которые там рассказывают про наше национальное власть, что это все народное добро, что это все наше и так далее. И вот на одном из выступлений, ну, один из наших активистов, он задал элементарный вопрос. И что все должно быть территориальным ароматом. Вот тут сейчас по, по децентрализации. Он задал вопрос, ну хорошо, вот село это все его, да, все его. А говорит, а нефть, которая под этим селом, это тоже ваше? Они, ну это же вопрос так не стоял, там этот самый. Вот тогда в дискуссии пришли к выводу, что если там что-то есть такое, что всем надо, значит, вот тогда депутаты Верховной Рады, то есть оно ну, не совсем ваше, то, что на территории территориальной громады. То, что на земле, то ваша, а то, что в земле, извините, это государство должно распоряжаться. Потом второе, я прошу прощения, э -э, Танделя, я в докладе я не, ну, обратил на одну как бы, то, что называется. Нет расчетной потребности в газе и механизма потребности газопотребления, вообще как он рассчитывается. А без этого, откуда мы знаем, для каких целей этот газ потребляют, покупается и куда он девается. Если мы говорим о финансовой составляющей, то газ может сюда не заходить, он может уходить просто на реэкспорт, просто на возврат в Россию. Потому что Украина в любом случае покупает газ дешевле, чем он продается на российском рынке на потребительство. Это цель. И второе, значит, э, вот если бы меня посадил бы кто-то, я был бы очень благодарен. Это по поводу третьего энергопакета, который подписала Украина. Э, то есть, как я понимаю, все наши газодобыча и газопотребления будут взяты под жесткий контроль. У нас будет выравнивание тарифов, это самое, как я понимаю, и будет местная субсидия вместо государственной. То есть территориальная громада может позволить своим гражданам что-то субсидировать на энергоносителях экономики. Это хорошо, не может, плохо. Но как этот энергопакет сейчас отразится на тот ну, тот же интеразе я полностью согласен, что он в принципе и не нужен по большому счету, либо нужен в другом качестве. Вот это, к сожалению, непонятно. А это однозначно ну, как бы для всех прогнозов, это однозначно индикатор. И третье, это по поводу инвесторов. Нет ни единой страховой компании мощной в Украине, соответственно, какой инвестор пойдет. Но кому нужны вот эти риски, о которых вы говорите, посчитывая банки. За границей это совершенно нормально. Риск страхуется, приезжает страховая компания, рассчитывает или да страхует, не страхует, стал по У нас страховать некому, как не рассчитывать. Форс-мажорные обстоятельства, какие угодно. Быть. Ну все, спасибо за внимание. Если на, по, третьему третьему пакету и по поводу, почему иностранные страховые компании не идут сюда страховать иностранные риски, я буду очень благодарен, если мне ответить. Хорошо.